Далеко-далеко в горной пещере жил-был ветерок со своими родителями. И жили они тихо, никому не мешали. Но ветерок подрастал, и стало ему тесно в пещере, и решил он выглянуть наружу. Ветерок был удивлен просторами за пределами пещеры. Выпорхнул он из пещеры, и ну резвится. Пошумел в ветвях деревьев, погонял опавшие осенние листья и полетел дальше испытывать свои силы. Пролетая над морем, он увидел корабли, которые стояли без движения. Ветерок решил и с ними поиграть. Полетел возле них, паруса поднялись, наполнились попутным ветром и весело побежали к своим берегам. Пролетая северные края, ветерок захватил с собой тучки со снегом и погнал их впереди себя. Тучки летели быстро, разрастались все больше и больше. Увидел ветерок, как дети играют на улице, и вздумалось ему пошутить. Встряхнул он тучки со снегом и устроил такой снегопад, что все вокруг было покрыто толстым слоем снега. Детвора взялись за лопаты и начали строить себе снежную горку. Но и тут ветерок решил помочь детям. Подул посильней, и получились огромные сугробы. Дети выбрали самую большую горку и принялись поливать ее, чтобы было весело с нее кататься. Полили они горку и ушли по домам, чтобы утром вернуться сюда с санками. А ветерок взялся дуть, чтобы заморозить спуск с горы побыстрее. Сделал он свою работу и полетел дальше. По пути накрывал он все белым снегом, чтобы отдохнули уставшие леса и поля под покровом снега до весны. Увидев, как зайчишка убегает от лисы, подул, запорошил его следы. Зайчонка, довольный, за свое спасение помахал ветру лапкой. И так путешествовал ветер по всему миру, помогая своими добрыми поступками людям и природе. Любовался тем, как меняется облик земли после его игр со снежными тучами, как радуются взрослые дети его проказам. Долго он так путешествовал по миру, где-то помог запорошить землю снегом, где-то полить поля и огороды. Но каждая дорога рано или поздно заканчивается. И у нашего ветерка дорога закончилась. Он вернулся в родную пещеру. Рассказал своим родителям, что видел, чем занимался. Похвалили его родители за добрые поступки. Дари добро, что так необходимо. Ему любой безмерно будет рад. Не забывай, что наша жизнь взаимна, и все к тебе вернется во 100 крат.